Они с детьми погнали матерей. И яму рыть заставили. А сами? Они стояли, кучка дикарей. И хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Детей внезапно охватил испуг. Прижались к матерям, цепляясь за подолы. И выстрела раздался резкий звук, прервав слова, что вырвались у женщины одной. «Не бойся, мальчик мой, сейчас вздохнешь ты вольно. Сейчас вздохнешь ты вольно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи. Сейчас не будет больно». И он закрыл глаза. И заолела кровь по шее лентой красной, извиваясь. Две жизни на землю падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах. Заплакала земля в тоске глухой. Ох, сколько слез, горячих и горючих. Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет свела для нас. Но испытала ли ты хотя бы раз такой позор и варварство такое? Страна моя, враги тебе грозят, но выше подними великой правды знамя, омой его земли кровавыми слезами, и пусть его лучи пронзят, пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей.